Здравствуйте, уважаемые телезрители! В эфире программа «Беседы у камина». Наш жизненный путь можно смело сравнить с плаванием по Большому океану. Иногда мы чувствуем себя большим лайнером, смело разрезая волны, двигаясь навстречу приключениям. Бывают моменты, когда наша жизнь похожа на подводную лодку, застывшую на дне на неопределенное время. Порой нам кажется, что мы в очень хрупкой шлюпке, которую бросают со стороны в сторону во время сильного шторма. Есть еще один момент, о котором мне хотелось бы сегодня поговорить. Когда мы чувствуем себя кораблем, готовым отправиться в плавание, но не представляем, в каком направлении начать движение. И потому днями, месяцами, а порой и годами остаемся на том же берегу. Хороший пример в этой ситуации показал нам знаменитый мореплаватель Христофор Колумб. Он не имел большого опыта плавания, был абсолютно беден и неизвестен, когда предложил королю Испании свой дерзкий проект – плыть в Азию через Атлантический океан в поисках новых земель. Он потребовал от короля дать корабли, людей и снабдить их продовольствием. Кроме того, Колумб хотел иметь четверть всех доходов от торговли с новыми странами, получить чин адмирала и вице-короля. Это была невероятная смелость и дерзость отправиться в полную неизвестность. Но Колумба ничто не остановило. Вокруг проекта Колумба началась длительная борьба. Несколько лет правители Испании колебались и, наконец, решились заключить с ним договор. 3 августа 1492 года в море вышли 3 небольших корабля. Самый большой из них был длиной всего 20 метров. Океан показался мореплавателям бесконечным. На кораблях назревал мятеж. Но, к счастью для Колумба, через 33 дня раздался долгожданный крик «Земля!». Корабли Колумба шли не по проторенным путям, постоянно пробуя, экспериментируя и бросая вызов природе. Но сам мореплаватель был уверен, что жизнь всегда идет ему навстречу, если ему интересно ее познавать. Эта история произошла в 15 веке, но она ни на секунду не утратила своей актуальности. Для того, чтобы нам узнать, куда плыть, нужно просто иметь смелость и дерзновение начинать свой путь. Часто бывает, что у нас не появляется любимой работы, любимого человека, новых знакомств, приключений. И все только потому, что мы, как большие корабли, заякорились в однообразии. Боимся покинуть нашу зону комфорта, оставляя занятым место, куда могли бы прийти новые перемены. В завершении программы хочется пожелать использовать любой момент, когда появляется попутный ветер, и начинать плыть. Главное быть внимательным и не пропустить момент, когда темнота расступится перед светом маяка, который светит только для вас. Будьте счастливы сегодня и всегда.